Пальмы в снегу. Наверное, главная достопримечательность зимнего Сухума. Те туристы, которым повезло попасть в Абхазию в несвойственно холодную для субтропиков зиму, не устают выкладывать фотографии с украшенными белым покрывалом экзотическими деревьями. Однако из-за нашествия вредителей абхазские пальмы в последнее время оказались под угрозой. Многие из них погибли. Исполняющий обязанности мэра столицы решил сделать городу подарок и приобрел на собственные средства 61 пальму. Первое дерево Кан Кварчия высадил на набережной собственноручно. Привезенных из Италии пальм хватит, чтобы высадить полноценную аллею от Абхазского драматического театра до всем известного кафе «Пингвин». Эти деревья будут радовать многие поколения горожан и гостей Абхазии. Кан Кварчия призвал жителей Сухума последовать подобному примеру и по возможности участвовать в развитии родного города. Пользуясь случаем, я хотел бы обратиться ко всем горожанам нашим, кто имеет возможность, а таких немало у нас в городе, чтобы последовали нашему примеру. Не обязательно это пусть будут пальмы, любое. Сегодня есть в России есть возможность, всегда можно посильную помощь оказать своему любимому городу. В виде разных вещей, там, я не знаю, улучшение паркового хозяйства, улучшение, не знаю, сквериков, фасадов тех же наших зданий, которые находятся у нас в городе. То есть мы любую помощь готовы принять, финансовую, физическую. Перед тем, как высадить деревья, их подвергли экспертизе. Карантинная инспекция не выявила присутствие каких-либо болезней или вредителей, рассказывает представитель фирмы-поставщика Асида Агарба. Ямы были продезинфицированы, сейчас завезен плодородный грунт, будет делаться дренаж, добавляться удобрения, добавляться хорошая почва, пальмы будут высаживаться в хорошо подготовленные посадочные ямы. Я поздравляю всех горожан и, конечно, я надеюсь, что эта инициатива будет продолжена, и все наши люди, которые обладают какими-то возможностями, какими-то силами, также постараются внести свою лепту в благоустройство нашего города. Пока еще сложно представить, что через десятилетия эти молодые деревья превратятся в могучих исполинов и станут еще одним узнаваемым символом Сухумской набережной. Амилия Бисмарк, Томас Чаковани, Абхазское телевидение.